Так, ну, Ми розпочинаємо. У нас залишився останній спікер це Слава Томенко, регіональний медіа координатор партії Укроп. І також Слава працювала кореспондентом Херсонського видання Пік. Тобто у тебе є досвід і кореспондента, журналіста, і прес-секретаря. Ну, будь ласка, розкажи нам. Кстати, и телевидение немножко есть опыт, но это было тоже скучно. Пшеница растет, дети смеются, дети нарисовали картину. В общем, поэтому на телевидении мне совсем не понравилось, и я там побыла совсем чуть-чуть на ЭТБ, на Крапу. Это вообще не в счет. На пике практически год проработала интернет-издание местное. И вот уже чуть больше полугода работаю медиакоординатором и журналистом-фрилансером если исходить изначально от темы, то насколько отличается то, чему у нас учат с действительностью, то могу сказать что это то же самое, что хирурга учить латыни. То есть он будет знать на латыни название всех органов, всех инструментов, но ни разу их не будет держать и не будет знать, как резать и как зашивать. То есть он знает теорию. В принципе, у нас то же самое происходит. И когда попадаешь в работу, может случиться буквально паника, потому что ты знаешь, а, у якому роте, у якому альманасе Иван Франко опубликовал якую статью 200 роки в тому, но ты не знаешь, например, чем отличается от облсовет от администрации. И вот тут и наступают проблемы, потому что твое знание Ивана Франка никак никому не нужно. Даже если брать полезные знания, которые даются, такие как то, что надо освещать разные стороны конфликта, у каждой стороны взять комментарии, взять комментарии эксперта, все равно это все уходит в никуда, просто как сливается с бачка. Все, услышал, нажал, слил, все. И это понимание приходит только тогда, когда наливаются какие-то свои шишки. Ты можешь теоретически знать, что обязательно надо взять вот этот комментарий. Смотришь, а его никто не берет, там мне срочно надо сделать, да, да кто заметит. Да публикуешь, опубликуешь, потому что какой-то там депутат, про которого ты пишешь, для тебя мифическое существо. Даже если он увидит это и прочитает вдруг, то он позвонит все равно не тебе, а редактору. Ну, это так вот на первых порах, как это воспринимается. Но потом, когда ты вдруг понимаешь, что этот депутат тоже живой человек, он может тебя где-то э, в коридоре горисполкома зажать в угол и спросить, а что ты обо мне написал, то тут в следующий раз ты уже понимаешь, что ты отвечаешь за свои слова, и ты побежишь, возьмешь комментарий у одного, у второго, у третьего, еще и у пятого и десятого. Чтобы ну, чтоб потом не сталкиваться с проблемами. Можно ремарочку маленькую? Вот здесь был Олег Рабко. И на прошлой или на позапрошлой неделе его перепутывали со мной. Подлетела к нему ну, неофициальная, неофициальная пресс-секретарь нашего бывшего губернатора Путилова, И начала его трясти. Казакова? Казакова, да. И начала его трясти и спрашивать, какого хрена вы сняли плохой сюжет про водоочистительные сооружения. Вот да, эти мы не ремонтировали, а вот там вот в область ремонтировали. Вот да, вас могут прессовать, но надо... Быковать на танце? Нет. Что нет. быковать да, надо. Но если ты уверен в себе, ну, у меня были, да, такие ситуации, где там нет, только начинаешь закон, да. что ты знаешь закон и свои права и права те про про просто какой ты быкуешь. Ну скажем так. Если на какой то момент, там, только начав работать, где-то там напишешь, какую то заметочку закинешь, и не спросив мнение другой стороны, а потом ты с этой стороны столкнешься где-то лицом к лицу. А они тоже знают, что журналист должен брать комментарии у двоих сторон. Это так, эм, не, же слово, блин, а вы Вообще, а, -а вы с не понимаете. -то можешь... no, я сейчас уже первый не с профессиональной точки зрения, а с точки зрения, когда начинаешь работать. Можно же сработать так, с просто Ваня. Ты, например, дал yeah. всю точку зору, и вот ты, например, на и кажешь, ага, капец, нет. И ты ставишь сразу була подібна ситуація, коли ми писали про блокпост там, і говорили про те, що вони там неякісні, там наш одіозне Ківоля, да, якого всі прекрасно пам'ятають, той зам, зам начальник УМВД Херсонської області, і ну, треба було написати, бо він якісно блокпост спробуває, ми поставили це. І ті, хто про цю. Постійно зателефонували, сказали, що за фігня там да, зробіть спростування. Ми поставили їх точку зору. Тобто ну, існує і таке поняття. Але правда, як слава ворота, хтось може там протиснути і сказати. Тому і щоб себе не компроментувати, ти ж ну, нормальний, якісний журналіст, правильно?